Однажды пришел как-то нуб к троллу. Ты как меня назвал? Сам ты нуб? О, дай я прочитаю, как тебя зовут. Это придурок, что ли? Ты что, читать не можешь? Да отстань от меня! Надоел уже! Нет. Чувак, что ты будешь делать? Да отстань ты уже достал! Эй, стой, хочешь сахарок? Сахар, дай мне мой сахар. Стой! Он ради сахара на все готов. Да, упал уже! Ай, понял же! Смотри, что у меня есть. Сахар. Нет, зачем ты его выкинул? Мой сахар. Ну что, взял его? Мой сахар. Всем привет, дорогие друзья, с вами Дрон Геймер и Мистер Стрит Геймер. Что вы за тупые имена, блин, придурки какие-то. Мистер Стрит Геймер. Смотрите, как... Да мне пофиг, блин, придурки. Вот у меня крутое имя, я очень люблю сажать кактусы. Меня поэтому кактусы зовут. Смотрите, пацаны, я домик себе построил. Офигеть, тоже мне, блин. Да помолчи, ты уже задумал. Ты дурак. Сам помолчи. Иди меня! Эй, неужели этот мой друг, кактус, привет? О, нет, только не говори, что ты меня будешь троллить. У меня есть сахар. Что? Давай я тебе скину столько вот земли. Смотри, сколько у меня земли, только не тролли меня. Все, оставь меня в гугой. Зачем это твои какашки? Я хотел дать тебе сахар, брат. Это не сахар? Да ты меня нарубишь, пойдешь дерево. Хорошо, я готов на все ради тебя. Сахар! Он мне не дал. А можно я пока попаду у тебя чайка, если смысл такой? Ура! Я пойду. О, смотрите, я нашел кактус. Придурок, они очень редко встречаются такие. Вообще, капец, кактусы так редко встречаются. Да помолчи, ты уже задолбал. О, пацаны, а вы знали, что если срубить нижний блок кактуса, то весь кактус сломается? Нет, не знали. О, я это на своем... О, ты уже все сделал, спасибо тебе большое. Я тебе кое-что скрафтил, заходи домой, друг мой любимый. Ура, что ты мне скрафтил? Как я сюда попал? А, нет, не надо, за что это мне дал? Я была дырочка в полу, я ее задела. Ты надоел уже. Блин, какая скучная игра, делать нечего. Да ты просто играть не умеешь. Ты уже задолбал меня! А вы знали, что блоки можно сломать и поставить? Сломать и поставить. Пожалуй, это самое... Что надо? У меня здесь есть хорошее предложение. Круто, ты что делаешь? Ой, прости, пожалуйста, я не хотел, только не убивай меня. Ничего, я тут догадалась одну игру, которая называется «Ничего». Крестики-нолики со мной, пожалуйста. Ничего, крестики-нолики. Капец ты. Прошу тебя, садятся попой, как я, смотри. Да что ты ржешь, придурок? Так, и что дальше? Палочку. И смотри, например, ставишь крестик-нолик. Крестик, три крестика выиграл, три нолика выиграл. Начинаем. Давай. Турнир от первого. Я первый. Давай. Крестик. Нолик. Крестик. Нолик. Ты так проиграешь, что подумал. Да ты задолбал уже. Крестик. Нолик, я выиграл. Ненавижу тебя. Тихо. Я не хочу играть в эту игру. Как весело быть палочкой землю. Блин, Антон, тебе еще не надоело играть с тем нубом? Да сам ты нуб. Да блин, надо Машу убить, а? Пусть так попробует. Эй, нуб. Ой, ты меня закрыл. Ничего. Как мне отсюда выйти? Хочешь, я тебя выпущу? Я не могу отсюда выйти. Вот я тебя выпущу? Да. А сыграешь со мной в крестики-нолики? Ну ладно, давай. Я буду только рад. А нам-то какая радость?
Антон, ударь его! Он уже надоел! Ай, больно же, блин! Ты такой тупой, что бьешь только по голове! Зум ты тупой! Ладно. Только я немного приукрасил наш рабочий стол. А где мы будем крестики-нолики ставить? Сядь, я сказал! Су-су-су. Давай, крестик. Нолик. Крестик. Нолик. Крестик, нолик, крестик, нолик. Я нам испортил крестик. Все поле, а ты лал тупой. Нолик. Смотри, чувак, я заборчик ставлю. Ладно, давай заново. Крестик. Смотри, я забор. Давай ставь нолик быстрее. Все, я поставил нолик. Да не, да в телефоне набери цифру, она верст, а тут на цифру ноль так обведи палочкой. А, хорошо, у меня просто палочек нет, я забор скрафтил. Ого-го. Ладно, нолик. На меня смотри. Ой, больно, ну не убей меня. Давай поиграем. Во что? Крестики нолики, только не убивай, пожалуйста. Что, кого? Меня! А ты что, мало хп? Да. Сколько? Полсердечка. Давай, садись. Если я тебя выиграю, тогда я тебя ударю. Стоп. Тогда я тебя ударю, согласен? Да. Давай. Крестик. Нолик. Крестик. Нолик. Крестик. Прости, но ты плохо играешь. Ну все, ты мне надоел. Я больше с тобой никогда играть не буду. Даже спасибо за забор, братуха. Даже за... Отдай забор! Я даже за сахарочек с тобой играть не буду. Все, надоел. Ну все, это будет последний раз. Хорошо, тебе обещаю, если ты выиграешь, я тебе дам сахарок. Честно-честно. Сахарок. Я так люблю сахарок. Ну ладно. Молчи, отец главный. Итак, начинаем. Крестик. Нолик. Крестик. Нолик. А, да, я забыл кое-что сказать. Ну? Чтобы выиграть, надо, чтобы крестики были рядом, а не по разным местам. Нолик. Вот, например, как сейчас я выиграл. Все, ты меня надоел. Ты придурок тупой. Я тебя ненавижу. Да ты... Хватит, вокруг меня кружится. Как сюда поп... Нет, я умираю. Все. I'll be back, чувак. Ты меня задолбал. Пошел нахуй. Какая скучная игра, блин. Сидишь, смотришь на цветочек. На подоконнике. Вообще делать нечего. Эй, эй, чувак, чувак. Ты что там бегаешь? Уйди ко мне. Мне делать нечего. Что там за хач мявет? Бородатый хач давно не брился. Да сам ты хач, блин. О, привет. Да ты реальный хачец, пацан. Ну, поставь на место цветочек, а ты сам хач, задолбал уже, блин. А, держи. Ну. Я тебе возьми и сломай припласт, у тебя будет стекло, чувак. Пока. Зачем мне стекло? Верни мне цветочек. Ладно. Будет у меня песочек на подоконнике. Ладно, я пошел спать. Доброе утро, песочек. Как хорошо, что ты у меня есть. Ладно, пойду пока погуляю. Цветочек, ты ко мне вернулся. Наконец-то обо мне никто не забыл. А этот тупой придурок там сидит в крестике, будет тупо играть. Эй, ты придурок. Ха, я тебя натроллил, смотри. Ха-ха-ха, ты лошара, ха-ха. Боже, тоже мне троллил. Какие блин. Тупые люди на земле разу. Да я сам удивляюсь. Что ты за натрол уже, придурок твой? Не пойду свой цветочек обратно посажу. А ты придурок. Ой, ну не бей меня, ну не бей. Я сделаю что, что хочешь, только не бей. Сань, ты любишь лололошку? Да. Фу, любишь лололошку, фу. Нет, не убивай меня, пожалуйста. Все, я люблю бендеры. Смотри мне, можно бить лололошку, буду забивать. Только гея любит лололошку. Ой, хорошо, все. Хорошо, цветочек. Спокойной ночи. Как хорошо, что хотя бы ты единственный нормальный, кто у меня остался. Спокойной ночи, цветочек. Доброе утро, цветочек. Доброе утро, цветочек. Доброе утро, мой домик. Еще один цветочек. Кто же из вас мой настоящий друг, цветочек? Ты или ты? Мой цветочек был с кусочками красного. А это фигня полная. Ну ладно, мне так приятно, что я оставлю этот цветочек у себя и посажу его у себя на кровати. Вот так.
Все, спокойной ночи, два цветочка. Ой, прости, второй цветочек, я тебя затоптал. Ну, извини, я не хотел. Спокойной ночи, цветочек, который тут... Ты что там делаешь? Эй, тут... Лололошку любишь? Нет. Смотри, я больше его любить, я тебе таракана в трусы засуну. Все, хорошо, все. Спокойной ночи, цветочки. Мы за Бендера! Я тоже за Бендера, да. Я тоже. Эй, ты лошара, заткнись, сейчас спи. Все. Спокойной ночи, цветочки мои любименькие. Пока. Доброе утро, цветочки. Я тебе кое-что подарил перед входом, цветочек. Еще один цветочек. Смотри, какой красивый. Какой красивый цветочек. Подойди ко мне поближе. Я тебе дам целую, сколько цветочков. Вау! Я упал! Спаси, пожалуйста. Ой, ну я же просил не убивать. На тебе твои цветочки, я тебе их скину. Я на похороны тебе их принесу, не бойся. На похороны ходить точно будет. Я умер. Все, ты мне больше не друг.